Прошу всех встать. Прошу садиться. Заседание Конституционного суда объявляется открытым. Заседание Конституционного суда будет проводиться на официальном языке в связи с ходатайством обращающейся стороны и ввиду отсутствия возражения стороны ответчика. На заседании Конституционного суда рассматривается дело по обращению Душенбековой Гульнары Султанбековны о проверке конституционности частей 1.3 статьи 145, части 1 статьи 153 Уголовно-процессуального кодекса Кыргызской Республики. Заседание Конституционного суда проводится в составе председательствующего Сканбаева, судьи Айдарбековой, Бабукеевой, Дюшеева, Джолдошевой, Касмалиева, Кадырбаева, Шашиналиева, пресс-секретаре судебного заседания Талайбековой. Ахмадбек Талайбекович, доложите о присутствии вызванных лиц. На сегодняшнем судебном заседании присутствует с обращающей стороны Дюшенбекова Гульнара Султанбековна. Можете встать. Со стороны ответчика постоянный представитель Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики в Конституционном суде Кыргызской Республики Ысыранов Самат Кыштобекович. Третьи лица. Постоянный представитель президента и кабинета министров в Конституционном суде Кыргызской Республики Молдобаев Алмазбек Тавалдиевич. Представитель Совета судей Кыргызской Республики Нурбеков Алмазбек Турузбекович. Представитель Верховного суда Кыргызской Республики Сапьянова Маргарита Назаркановна. Представитель Генеральной прокуратуры Кыргызской Республики Айбашев Талайбек Өскенович. И представитель Министерства юстиции Кыргызской Республики Джаманкулов Азамат Маратович. Других вызванных участников судебного заседания не было. Гульнара Султанбековна, пройдите, пожалуйста, к трибуне, представьте информацию о себе. Фамилия, имя, отчество, дату, место рождения, место жительства, место работы. Душенбекова Гульнара Султанбековна, 4 декабря 1962 года рождения, уроженка города Фрунзе. Являюсь адвокатом адвокатуры Кыргызской Республики. Место жительства. Проживаю город Бишкек. Присаживайтесь. Самат Кыштобекович, представьте информацию о себе. Саламатсыздар. Я Ысыранов Самат Кыштобекович, 5 мая 1987 года рождения. Место работы постоянный представитель Жогорку Кеңеша в Конституционном суде Кыргызской Республики. Место регистрации город Бишкек. Присаживайтесь. Алмазбек Тавалдиевич, пожалуйста, представьте информацию о себе. Здравствуйте, уважаемые судьи. Я Молдобаев Алмазбек Тавалдиевич, 9 февраля 1973 года рождения, уроженец города Бишкек. Работаю постоянным представителем президента Кабинета министров в Конституционном суде Кыргызской Республики. Присаживайтесь. Алмаз Турузбекович. Турузбеков Алмаз Турузбекович, 15 июля 1987 года рождения, место жительства город Бишкек. Представляю интересы Совета судей Кыргызской Республики по доверенности. Присаживайтесь. Маргарита Насырхановна, пожалуйста, пройдите к трибуне. Я Сапьянова Маргарита Насыркановна, работаю заведующим отделом в Верховном суде Кыргызской Республики, уроженка Чуйского района, 70-го года рождения, проживаю в город Бишкек. Присаживайтесь. Талайбек Өскенович. Здравствуйте. Айбашев Талайбек Өскенович, 03.06.1973 года рождения, прокурор управления Генеральной прокуратуры Кыргызской Республики. Представляю интересы Генеральной прокуратуры по доверенности. Присаживайтесь. Азамат Маратович. Здравствуйте. Джаманкулов Азамат Маратович, 1986 года рождения. Проживаю в город Бишкек. Являюсь начальником управления по законодательству в сфере государственного управления и правоохранительной системы Министерства юстиции. Присаживайтесь. Коллеги,
По документам есть вопросы у вас? Гульнара Султанбековна, Самат Кыштубекович, встаньте, пожалуйста. Вам будут разъяснены ваши права и обязанности. В соответствии со статьей 34 Конституционного закона о Конституционном суде Крымской Республики вы имеете право ознакомиться с материалами дела, производить из них выписки, снимать копии, представлять доказательства, участвовать в исследовании доказательств, представлять свои доводы и соображения по всем возникающим в ходе процесса вопросам, выступать с заключительной речью. Также имеете право заявлять ходатайство, давать устные и письменные объяснения судьям, высказывать свое мнение по заявленным ходатайствам. Обращающая сторона имеет право изменить основание или предмет требований, увеличить или уменьшить их объем, отказаться от требования. Сторона-ответчик вправе признать их полностью или частично, либо возражать против них. Каждая сторона вправе представлять доказательства и доказывать те обстоятельства, на которые она ссылается, как на основании своих требований и возражений. Вы обязаны добросовестно пользоваться своими правами. Сообщение суду заведомо ложных сведений расценивается как неуважение к Конституционному суду и влечет ответственность по закону. Также в соответствии со статьей 39 Конституционного закона о Конституционном суде Кыргызской Республики вы вправе заявить отвод судье или судьям. Гульнара Султанбековна, у вас есть заявление об отводе судьи или судей? Нет, я доверяю. Вам полностью ясны ваши права и обязанности? Да, ясны, спасибо. Да. Присаживайтесь, пожалуйста. Самат Кыштубекович, вам ясны ваши права и обязанности? Да, ясно. У вас есть заявление об отводе судьи или судей? Отвод нет. Присаживайтесь.